Добрый вечер. Мы находимся около штаба военно-морских сил Украины. Рядом со мной один из активистов, зовут Ольга, и она хочет сказать пару слов по поводу того, что сейчас происходит в Севастополе, в данный момент около штаба военно-морских сил. Пожалуйста, Ольга. Существует законно выбранная власть нами, крымчанами. Это Верховный Совет Крыма. Вчера присягу Крыму дал командующий вооруженными силами Украины Денис Березовский. Хунтой фашистской, которую мы не признаем, из Киева, был прислан другой человек, который проник на территорию штаба военно-морских сил Украины и насильно практически удерживает личный состав. Наши севастопольские ребята Ребята и жители Украины, которые в принципе не хотят идти против своего народа. Мы пришли сюда на мирный митинг. Мы здесь обычные жители города Севастополя. Мы хотим только мира. У нас весна, у нас тепло. И мы хотим дальше, чтобы все было хорошо. Пусть не мешают украинским военнослужащим сделать правильный выбор. Либо уйти на гражданскую жизнь, либо пересягнуть законно избранному правительству Верховного Совета Крыма.